Косплей группа «Антреприза» категорически заявляет, что данная сценка от начала до конца представляет собой комическую фантазию и не должна приниматься всерьез. Считать сюжет провокационным – значит упустить самую суть и вынести неверное суждение. А ведь право судить принадлежит Богу и только ему, о чем следует помнить критикам. Шутка. Прежде чем наносить увечья из-за этого косплей пустячка, помните, даже у Всевышнего есть чувство юмора. Взять хотя бы у Спасибо и приятного просмотра. Мы искренне извиняемся перед всеми любителями утконосов. Косплей группа, от искренне уважает благородных утконосов. вовсе не хотели никого принизить. Еще раз спасибо и приятного просмотра. включите фанеру, я еще губы не успел накрасить. Любовь и ненависть, дружба и предательство, счастье и горе. Что еще испытывают люди и почему я говорю антонимы? И сегодня мы расскажем о происшествии в поезде крадущийся тигр. Черный железнодорожник – это чудовище, которое преследует поезда. Под покровом ночи, медленно, все ближе к поезду, оно может принять любую форму, и если оно настигнет поезд, люди начнут исчезать, начиная с хвоста, медленно, но верно, один за другим. В конце концов исчезнут все, словно поезда не существовало, и помните, если рассказать историю вслух, он обязательно придет. А теперь поприветствуем нашего первого гостя, проводника поезда «Радущийся техник». «Скажите, как вы допустили, что в вашем поезде произошло убийство?» «Ну почему сразу убийство? Я вам скажу, это была настоящая бойня!» «А почему весь в Один пассажир хотел узнать, почему стучат колеса, когда поезд едет. «У него получилось?» «Да, он умер!» Другой пассажир решил сорвать стоп-кран. «Будет знать, как срывать стоп-кран!» А еще одному сорвало башню. Это как? А, он вышел в тапорт покурить и подскользнулся. Ему сорвало башню. А еще я плюнул в чай. В чай? Да вы монстр. Послушаем пострадавших. А, Господи, у меня с самого начала было плохое предчувствие! Да, плохое предчувствие. Сначала... А откуда в банке столько мертвых гусениц? Гусеницы живут на деревьях. Деньги делают из бумаги. Бумагу делают из деревьев. Когда деревья срубают, они умирают. Значит, умирают гусеницы. Деньги – это мертвые гусеницы. А что же с чаем? Мы его оставили нашим друзьям. Встречаем в нашей студии друзей. В ларьках за пивом, в очереди в общественный туалет, в кинотеатрах для взрослых за нами следят. иллюминаты, сатанисты, ФСБ. Нет, это пришельцы. Пока вы смотрите телевизор и смотрите аниме, они следят за вами. За каждым вашим шагом, чтобы потом, готовя вторжение, захватить и съесть все наши печеньки. Ваша секретарша пришелец. Бабушка-консьержка вообще не пришелец. Может быть, даже ваш кот тоже пришелец. Студия на студии а сейчас что-то стало холодать. Не пора ли нам поддать? Сделай паузу. Выпей спирт. квартирный вопрос. Вас мучает голод? Тогда мы ждем вас. Оздоровительный лагерь Алькатрас. Почувствуй нашу любовь. Банк. 10 тысяч долларов в кредите в банке Гондон. Роскошный яхта. 30 тысяч долларов в кредите в банке Гандо. Виллы на восточном побережье. 100 тысяч долларов в кредит в банке Гондор. Рабочая сила из стран третьего мира бесценна. Раскладные стулья Вендетта. Самые прочные стулья в мире. Б, значит Вендетта. наши спонсоры. А теперь встречаем настоящих пострадавших. А -а -а, Я очень стеснительный и плаксивый. Я никак не мог заставить девочек проводника то, что нам надо. Но мы нашли способ. Динамит! Да вы психи! Нет, Тих — это замкнутый агрессивный человек с нарушенным вниманием, у которого галлюцинация, которая несет вред. А я – бомба! А я – джакузи. А я – томат. Блин, кто писал сценарий? В поисках правды мы пригласили еще одного очевидца событий, который внесет ясную ситуацию. Так вот почему она всегда молчит. Зачем люди на полном ходу целуют шпалу? Зачем обмазываются томатным кетчупом? Зачем носят на себе взрывчатку и бьют людей стульями? Сегодня мы этого так и не узнали. Ведь некоторые тайны должны оставаться тайными. Но одно я знаю точно. Черный железный дорожник — это он! Так, что у нас со стульями будет? Угу. Я подожду, когда волонтеры. Ну, или учебники. Все, все. Вот так теперь лучше. А мы переходим к следующему номеру. И...